Никто не знает, какую роль следователь вам уготовил. Не стоит давать им эту информацию. Это категорически неверно. Это ошибка. Следователь будет только рад. Здравствуйте, с вами Корнев Антон, основатель юридического агентства «Корнев и партнеры». И сегодня мы поговорим о 10 стоп-словах на допросе. Это те слова, после которых у вас наверняка начнутся проблемы. Досмотрите это видео до конца, я расскажу, как вести себя на допросе, если он пошел не так, как вы планировали. Итак, самое распространенное, с чем мы сталкиваемся, это «я согласен на бесплатного защитника». Того самого защитника, того самого адвоката, который по назначению от государства. У вас нет материальных средств, вы не можете в данный момент нанять себе независимого адвоката, и следствие вам предлагает бесплатного адвоката. В чем проблема? На 80% этот адвокат будет заинтересован не в том, чтобы защищать ваши интересы, а в том, чтобы поскорее закончить это дело. То есть помочь следствию передать его в суд. Делайте выводы сами. Второе. Я отказываюсь давать показания. Более продвинутые граждане ссылаются на 51 статью Конституции, но по факту с самого порога человек заявляет, что вообще не будет общаться со следствием. Это категорически неверно. Во-первых, даже отказываясь от показаний на основании 51 статьи Конституции, нужно отказываться не от всех показаний сразу, а отказываться на какие-то конкретные вопросы. Да, тем самым вы дадите понять следствию, где у вас болевые точки, но вы сможете проанализировать потом, вместе с адвокатом, если, не дай бог, вы пришли без него, куда следствие клонит по вопросам. Отказываясь от дачи показаний, нельзя это делать сразу и тотально. Это ошибка. Следователь будет только рад, поверьте. Зачастую человек, который не хочет давать никаких показаний, будет подозреваться в первую очередь. Имейте это в виду. Как минимум в отношении такого отказника будут проводиться оперативно-розыскные мероприятия с прослушкой, слежкой и так далее. Будьте внимательны. Третье. Я готов признать вину. Не стоит с признательными показаниями торопиться. Никогда. Признать вину вы всегда успеете. Особенно не рекомендуем, поддаваясь на давление следствия, признавать вину без адвоката. В одиночку не стоит принимать таких судьбоносных решений. Еще раз, не стоит признавать свою вину сразу, как только вы попали на допрос. Зачастую на ранних этапах расследования уголовного дела следствие ищет хоть кого-то, на кого можно примерить роль обвиняемого, а уже потом будет все это оформлять, попросту подгоняя. В противном случае вы сдадитесь без борьбы, то есть полностью согласитесь с версией следствия. А если вы будете бороться, вполне возможно, что то действие, которое вам инкриминирует следствие, не подтвердится, и у вас будет совсем другой состав преступления, например, более мягкий. Либо вообще вы невиновны. Боритесь до конца, но боритесь не один, только с профессионалом. Следующее. Я все расскажу подробно. Последнее слово «подробно» – это маркер для следователя. Никогда нельзя его употреблять. Дело в том, что память человеческая, она очень-очень избирательна. Что-то может помнить, что-то нет. Если человек настаивает на том, что он подробно все помнит, потом будет очень сложно уточнить свои показания, что-либо изменить или добавить. Исключайте слово «подробно». Наиболее любимые нами стоп-слова «давайте договоримся». Следствие всегда это воспринимает с улыбкой. Вполне возможно, что с вами даже начнут договариваться. Но тут же будет заявление в службу собственной безопасности, и вы станете фигурантом еще одного уголовного дела по даче взятки должностному лицу при исполнении им своих служебных обязанностей. И даже если это вам предлагают, будьте очень и очень аккуратны. Возможно, это провокация. И я вам с большой долей вероятности скажу, что такого при адвокате быть не может, если только адвокат не на их стороне и не пытается с ними вместе играть в мошенническую схему.
Но тут уже от вас зависит, какого адвоката вы выбрали. Имейте в виду, это еще одно уголовное преступление. Никогда не говорите, что вы спешите. Для следователя это лишний повод потянуть допрос. Одна из тактик допроса – это заставить вас лишний раз нервничать. И если он узнает от вас, что вы очень деловой, занятой человек и куда-то сильно спешите, и вам надо обязательно через 2 часа выйти, поверьте, в большинстве случаев вы выйдете через 4-5 часов. Ровно для того, чтобы вы нервничали, задерживались, опаздывали, а следователь тем временем получал ту информацию, которая от вас нужна. Ведь человек в стрессе, когда он нервничает, не контролирует зачастую, что он говорит. Это и нужно следователю. Вы где-то в чем-то оговоритесь, а он позже будет это использовать против вас. Старайтесь избегать ответов на вопрос «я не помню». Это очень категоричное заявление. Гораздо эффективнее использовать словосочетание «я затрудняюсь вспомнить в данный момент». В этой фразе все скрыто. Через 5 минут можете вспомнить, через неделю можете вспомнить. С этим ответом гораздо проще адвокату работать. И если вы оказались без адвоката, не стоит говорить «я не помню». Очень распространенная практика, к сожалению, когда свидетель, потерпевший, подозреваемый, обвиняемый пытается поиграть со следствием и отвечать вопросом на вопрос. Например, а для чего вам это нужно? С какой целью интересуетесь? А что мне будет, если я не скажу? Не нужно в такие игры играть со следствием. Вы настраиваете следователя против себя. Мало того, следователь задает вопросы, а вы обязаны по закону отвечать. Вы можете отказаться отвечать на вопрос. Вы можете, как я уже говорил ранее, ответить, что в настоящий момент затрудняюсь вспомнить, но не стоит обострять отношения со следователем и отвечать ему вопросом на вопрос. Это не будет занесено в протокол, и вы получите однозначно от него жесткое замечание, потому что следователь ведет допрос. Нужно избегать сленга в разговоре. Четко доносите нормальным русским, как можно более литературным языком, что вы хотели сказать. Избегайте таких словосочетаний, как чурка, бро и так далее. Дело в том, что вы подразумеваете что-то вполне определенное под этим, но другие люди могут истолковать это иначе. Помимо того, что некоторые высказывания вообще могут быть расценены как разжигание национальной розни, между прочим. Уберите все сленги из своего повествования. Четким, спокойным, понятным, литературным, без мата, это обязательно. Мат тоже не вносится в протокол, имейте в виду. Объясняйте то, что вы хотели сказать. Более того, используя сленг, следователь четко понимает, к какой группе интересов вы относитесь, чем занимаетесь и какую примерно тактику допроса надо выбрать, а также в каких местах тусуетесь, с какими людьми проводите время. Не стоит давать им эту информацию. Ну и безусловно, вы должны отвечать только на те вопросы, которые вам поставлены. Какой вопрос, такой ответ. Не выдавайте следователю дополнительную информацию. Не стоит ему рассказывать, что ваше хобби – это частая охота. У вас есть заимка где-то в лесу, полностью оборудованная, вы умеете выживать в лесу, ориентируетесь без компаса и так далее. Никто не знает, какую роль следователь вам уготовил. И даже если он с вами очень внимателен, спокоен, получив эту информацию, не дай бог потом, если ваш статус сосвидетеля будет изменен на подозреваемого, с очень большой вероятностью следователь будет ходатайствовать о вашем аресте как мере пресечения, поскольку вы имеете специальные навыки и возможности скрыться от следствия, так как вы профессиональный охотник. Очень четко дозируйте ту информацию, которую вы будете ему давать. Конечно же, после того, как допрос закончен, а он может идти, напомню, не более 8 часов с обязательным перерывом на 1 час через каждые 4 часа, вам нужно очень внимательно прочитать
протокол. И если вы пошли без адвоката, что является, на мой взгляд, самой большой ошибкой, то у вас должен быть конспект, вопрос-ответ, чтобы вспомнить, что именно вас спрашивали и как именно вы отвечали. Ну и в конце, как себя вести в той ситуации, если пошло что-то не так, или вы использовали эти все-таки слова, и ваши проблемы начали нарастать, как снежный ком, а вы на допросе один. Немедленно просите прервать допрос для того, чтобы вызвать адвоката. При этом, к сожалению, он должен приехать к вам, а не через день, не через 3. Вы должны попросить перерыв и вызвать адвоката. Очень часто следователь сам вызывает вашего адвоката. То есть у вас должна быть договоренность с этим адвокатом, что если что-то случится, то он приедет. А у адвоката должен быть ордер, что в нашей жизни сделать очень и очень сложно заранее. Либо подготовьтесь, либо приходите к нам и заключайте адвокатский депозит. Подписывайтесь на всякий случай. С вами был Корнев Антон. А теперь обращение к предпринимателям. Господа, я подготовил для вас практикум о защите прав предпринимателей при расследовании экономических преступлений. Это живое общение со мной в формате офлайн, то есть личная встреча. Всем известно, что в России бизнес, особенно успешный бизнес, кошмарят правоохранительные органы. Выемки, обыски в офисе, дома, изъятие документации оргтехники, бесконечные допросы сотрудников и вас. Как раз на этом практикуме вы получите инструкции, как вести себя на допросе и на обыске, чтобы не наговорить лишнего. Как правильно фиксировать нарушения и злоупотребления правоохранителей, чтобы потом это стало доказательством вашей невиновности. Что можно и нужно делать при общении с правоохранителями в первую очередь, чтобы потом не допустить непоправимых ошибок. Что категорически нельзя делать при общении с правоохранителями, чтобы понимать, какие за это будут последствия. Более подробную информацию о практикуме и его стоимости получите по ссылке под этим видео.